сидят. У них тут гнездо, да? Похоже. Мигалку пошел на тренировку. Я не пойму, почему они не включают сирену. Ну, не видно же. Такое ощущение, что им запретили их включать. Ну реально, ну не фар, не сирены, но Никто класс. его не видит. Пропусти. Ты-то хоть видишь. Ну давай уже идем на тормоз. Сирену бы сейчас включил, всех бы с дороги сдуло. Но ему не надо, видимо. Странная какая-то скорая. А чё? Эти лампочки выключил. Такой призрак Призрачная скорая. скорой помощи. Причем я бы не сказал, что он куда-то спешит. Не, он, похоже, спешил просто в левый поворот Он сделать. вырулить пытался, все. Я еду 60, меня в принципе это не напрягает. Бодрая песня, Да, веселая, вселяет надежду в будущее уверенность завтрашней. и в завтрашний день, да. О, до сих пор, вот сколько мы, 2 километра проехали, нифига, никто свет так и не включил. 205 маршрут, 205 Ну, зато сирену включать, вернее, экипаж. Зато сирена, это без звука. Зато без звука, да. На красный, без света, без звука. Ну, почти, он